Из средств массовой информации мы очень часто слышим сообщения про масштабные чрезвычайные ситуации, связанные с лесными пожарами, торфяными пожарами. Недавно было много э, чрезвычайных ситуаций в Европе и в Азии, связанных с наводнением. Мы решили э, исследовать те процессы атмосферные, которые происходят и вызывают данные чрезвычайные ситуации. В принципе, можно задействовать большое количество сил и средств, но пока не будет благоприятных атмосферных условий, а желательно дождя, эти чрезвычайные ситуации, потушить пожары, будет очень тяжело. Поэтому мы решили заняться вопросом, как бы нам можно повоздействовать или поинициировать, и ускорить, и увеличить интенсивность осадков в регионе, где случился пожар. Вот данная установка представлена как раз и позволяет исследовать атмосферные явления, связанные с искусственными осадками. Цель этой установки – моделирование атмосферных образований, грубо говоря, облаков. То есть мы облака, которые в атмосфере, можем моделировать в наших лабораторных условиях, в нашей установке. Вы видите, сейчас установка заполнена мелкодисперсной жидкостью. Дисперсность этого, э, этой жидкости, то есть размер капелек, сравним с размером капелек в тучах, э, в наших облаках, то есть преддождевые э, тучи. В данной установке можно регулировать температуру. Вот вы потом попозже посмотрите, как туман рассеется. Там есть нагревательные приборы. То есть, э, Важное для протекания осадков ⁇ это три параметра ⁇ влажность, температура и давление. Вот мы как раз температуру давления и влажность можем регулировать в данной установке для того, чтобы исследовать различные химические и физические способы воздействия на эти атмосферные осадки. Также в данной установке есть возможность моделировать и ветер. То есть, естественно, что в любой, при любой погоде ветер присутствует при разной скорости. Все эти данные вот, прибор, который сюда входит, входит, измеряет температуру, влажность в помещении. Также данные выводятся на компьютер, где строятся сразу же данные по, по концентрации осадков. С левой стороны вот, вы видите фотоприемник, который регистрирует излучение от красного лазера. Вот как туман рассеется, мы это с вами посмотрим. И данные с этого приемника сразу выводятся на компьютер, где строится график. Вот можно посмотреть, что сначала, как мы включили с вами диспергатор, концентрация э, тумана увеличилась при э, воздействии на него химическим ли либо физическим способом концентрация э, капель резко падает то есть э, происходит либо попадение осадков, если мы говорим про облака либо рассеивание тумана если мы говорим про э, наземные туманы через верхнюю крышку то есть она демонтируется вы видите вводятся химические реагенты различные для того, чтобы определить их эффективность на воздействие. Кроме этого, мы еще исследуем и физические способы воздействия на атмосферные осадки. Это два вида, которые сегодня начинают разрабатываться в различных странах. Вот мы тоже этим занимаемся и исследуем их возможности. Это с помощью воздействия электромагнитных волн. Вот вы видите, Магнитрон или э, свч генератор это магнитрон с э, обычной бытовой свечи э, печи мы его то есть у нас в принципе получилась как большая свеча печь камера то есть мы исследуем как электромагнитное излучение влияет на атмосферные на каплиобразование на процессы в тучах в облаках мы как раз исследуем электромагнитное излучение которое может распространяться на достаточно большие расстояния радиолокационные станции сегодня широко развивается, космическая техника широко развивается, и поэтому электромагнитные источники излучения уже приобрели доступны большой мощности, которые могут на большом расстоянии, то есть высота облаков дождевых это 1-5 километров. Нам достаточно воздействовать на эту высоту облаков что позволяет ускорить выпадение осадков, либо если они уже начались, то увеличить их интенсивность до огнетушащей. Потому что, например, лесные пожары, даже при мелком дожде, они не тушатся, а так называемо локализуются, то есть выгорает весь пожар внутри области горения, а мокрая трава и мокрый лес уже не дает ему просто распространяться дальше. То есть тушение как такового пламени не происходит. Для этого нужны более интенсивные осадки, чем морость. То есть мы сможем и увеличивать интенсивность осадков. То есть данная установка это исследовательская научная установка, позволяющая моделировать атмосферные процессы в лабораторных условиях. Потому что ну, естественно, что все атмосферные процессы это высокоэнергетичные процессы, в реальных, в реальных условиях поставить эксперимент, это достаточно сложно и дорогостоящее. Поэтому была необходимость создания такой установки.